звучание разных инструментов. Новый стиль дополняет старинные мелодии. А значит, история музыки продолжается. Смотрите программу Sounds on the Great Step на Казах ТВ. Күй деген сөз адамның белгілі бір жағдайдағы. Кюй – выражение чувств человека в определенный период времени. Это возможность передать и донести внутренние чувства окружающим через кюй, через мелодию. Например, если рассмотреть кюй Саржайлау, он словно вобрал в себя буквально все мысли человека, его мечту, его мировоззрение, познание мира в целом. Словом, все это нашло воплощение в данном произведении. Насколько широк и богат внутренний мир композитора, настолько будут широки границы звучания кюя. Кюй развивался в течение нескольких веков. Мы утверждаем, что своего расцвета кюй достиг в XIX веке. А в период Золотого века наши предки Курмангазы и Татимбет, эти великие композиторы, подняли кюй на недосягаемую высоту. Абди Ирызбекулы – известный исполнитель кюя, живший в Сары-Арке. Это один из продолжателей исполнительских традиций Татимбета, Казангапулы, которые создали школу исполнительского мастерства кюя в Сары-Аркинском крае. В творчестве Абди присутствуют две грани. Одна – композиторство, вторая – исполнительство. Когда мы говорим об исполнительстве, то имеем в виду, что многие кюи Татимбета дошли до нас только благодаря Абди. А после самого Абди для потомков остались его несколько кюев. Один из них называется Зар Косбасар. Как видно из названия, по характеру очень печальный, очень скорбный кюй. Оказывается, Абди в свое время арестовывали как врага народа. После ареста он был приговорен к расстрелу. В это время он попросил об одном. «У меня есть просьба», — сказал он. Когда спросили, какая просьба, он ответил: «У меня есть младший брат по имени Абикен. Организуйте мне встречу с ним». Говорят, когда Абикен пришел и услышал кюй Абди, он сразу же сумел его выучить. А чтобы еще более закрепить услышанное, он попросил повторить некоторые места. И когда Абди сыграл кюй во второй раз, то этот кюй Зар Косбасар остался в памяти народной навсегда. Косбасар деген жалпы мына Арқа өңірінде 62 В Сары-Арке нашли широкое распространение версии кюя 62 Косбасар. Можно сказать, что этот кюй среди кюев относится к жанру многораздельных кюев. Кюй Косбасар наши искусствоведы по музыке характеризуют по-разному. Например, слово «косбасар» имеет двоякое значение. Оно воспевает и наш, и иной мир. Этот кюй, который воспевает белое и черное, радости и печали, раскрывает глубоко и всесторонне все явления жизни, которые воплощены в звуках кюя. Все это присутствует в кюе Косбасар. И этот кюй оказывает колоссальное эмоциональное воздействие на человека, ведь не зря говорят, что музыка обладает большой силой. По преданию, этот кюй сочинил и впервые исполнил на домбре Татимбет.
а более ранние его образцы были найдены у казахов, живущих в Баян-Олгей. Әбікен Қасеновтің жалпы соңында қалған жалғыз күй қоңыр деп аталады. Әбікен атақты байдың тұқымынан шыққан. После Абикена Хасенова остался его единственный кюй, который называется коныр. Абикен – потомок известного в те времена бая. С ранней молодости он предавался веселью, артистичности, жил интересной жизнью. Он был удивительным человеком. Однако вы знаете, какие испытания обрушились на наш народ. Конфискация, начиная с 1928 года, далее голодомор в 30-е годы. Так вот, во время всеобщего голода вся его семья погибла от голода и тифа. И когда Абикен во время того путешествия потерял свою семью, детей, все, что имел, он сам в такое тяжелое для него время подвергся гонениям. За исполнение на домбре, за исполнение кюев. И тогда он с большим трудом, с лишениями из Сары-Арки добрался до Алматы. И кюй Абикена «Коныр» повествует об истории, случившейся в его судьбе. Ал енді Тәттімбеттің жалпы күйлерінің ішіндегі ең шыңы Саржайлау деп аталады. Себебі Саржайлау бұл Тәттімбет өзі көп жасамаған. Вершиной творчества Татимбета и его кюев считается кюй Саржайлау. Татимбет прожил немного, всего 45 лет. И в свои 45 лет он оставил за собой бессмертное наследие, свои кюи. По некоторым сведениям, дошедшим до нас, кюй Татимбета Саржайлау был создан на закате его жизни. Во время поездки в Омск Татимбет показался врачу, который поставил неутешительный диагноз – туберкулез. Ведь тогда это была неизлечимая болезнь. В то время против нее медицина была бессильна. Татимбет чувствовал и знал, что скоро покинет этот мир. Как бы врачи ни старались скрыть, Татимбет сам уже был уверен в близости смерти. Когда он приехал в аул, оказалось, что там имеется Джайлау Майда-Сары. Он, обратив взоры в сторону Джайлау, сочинил кюй Сар-Джайлау. Это не только кюй, повествующий о красотах природы, касающийся вообще темы природы. Это кюй, содержащий в себе глубокое философское содержание. В Саржайлау нашли воплощение вся великая казахская степь, казахское мировоззрение, его культура, буквально все. Кюй состоит из двух видов мелодии. Срединная часть мелодии образует трехсоставную структуру кюя, потому что начало кюя, а затем срединная мелодия развиваются в разных направлениях. В заключительной части возвращается к первоначальной мелодии. И таким образом кюй имеет три составные части. Кюй Татимбета Саржайлау, написанный перед смертью, имеет две версии, дошедшие до наших дней. Один Абикена Хасенова, второй Магауи Хамзина. В кюе Магауи Хамзина преобладают характеристики природы, подражание природе,
А в версии Абикена чувствуется глубина мысли, философия. Біреуі Әбікен Қасеновтың, біреуі Мағауия Хамзин. Бірақ Мағауия Хамзиннің нұсқасында көбінесе мына табиғатты суреттеу, табиғатқа еліктеу жағы басымырақ та, ал Әбікеннің нұсқасында ой тереңдігі дейді ғой, философия жағы басым. Мурат Абугазы – известный домбрист-исследователь в области казахского кюэ. Это мастер стиля игры на домбре, шертпе и токпе, автор нескольких учебно-методических книг. Он выпустил сборник нот кюэ в Курмангазы, Татимбет и кюэ-арки, сугир, шертпе, каратау, песни сыры-арки, пронзительные кюэ Востока. Он в совершенстве освоил образцы традиционного домбрового творчества и современного исполнения. Инструменты, похожие на домбру, сохранились среди многих тюркских народов, и только казахский народ поднял ее на небывалую высоту. Домбра нашла свое развитие только у нас. Различные школы, исполнительские традиции, великие композиторы – все внесли свой посильный вклад в развитие искусства кюэ. При слушании кюэ человек испытывает гамму различных чувств. Если исполнить веселую, оптимистичную мелодию, человек также настраивается на позитивную волну. А если слушать грустную, мелодичную, лиричную музыку, то и человек начинает ощущать покой и спокойствие. Чтобы сыграть кюэ Татимбета Саржайлау, надо испытать то же настроение, что и сам композитор. Только пережив то настроение, можно донести его до слушателя, до народа. А если ты сам не почувствуешь настроение кюэ, то он не дойдет до других сердец. Например, сочиняя свой кюэ Козбасар, в каком настроении пребывал сугир, что он при этом испытывал. А современный исполнитель должен донести настроение, испытанное во время прослушивания. Он должен прочувствовать сам, донести до своего слушателя. Также и сыры-арка Курмангазы. С каким вдохновением исполнял Курмангазы свой кюэ сыры-арка. Вот почему для того, чтобы донести тогдашнее настроение композитора, исполнитель должен быть на том же высоком уровне. Сол арқаны орындады. Сол арқалы күйді жеткізу үшін орындаушы да сондай деңгейде болу керек.